И всем привет! Сегодня мы будем играть в игру Сантехник 2. Я в нее уже играла вот только что и решила ее вам показать на время, нормальный и аркада. Давайте нормальный. Вот, я прошла до 8 уровня, но вам покажу с 1. Тут все очень легко. Тут я не знаю. Первый уровень называется. Серьезно сложно. Так, если мы пойдем сюда, то если попробовать... Вот, да. Так. Вот, значит, вот. Так. Это получается вот сюда. Ну, нет, не спасли, но да ладно. Тоже миссия выполнена. Так. Вот. Это было легко. Легче, чем даже первый. Так, вот она. Если мы вот так, то мы спасем этого. И этого спасем. Получается, этого спасем. Так. Да, мы всех спасли. Мы молодцы. Угу. Нет, хочу их... да, вот. Так, это получается будет вот так. А если вот так, вот так. А вот тут у меня уже затруднение. Если так. Ну да. Спасли двоих, одного нет. Даже не знаю, спасать его или нет. Скорее всего, не получится, да? Нет, смотрите. Всех, кроме его. Ну да, все. Так. Это 7 вроде бы, если я не ошибаюсь. Ага, если мы сделаем вот так. Да, все. Последнего них. Давайте посмотрим. Давайте на время попробуем. Первый уровень. Существует до того, как они исчезнут. Окей. Ну, мы их уже спасли, как бы. Время заканчивается. Что делать? Ура, двоих спасли. Yes. Один исчез. Вот вход. Мы одного спасли. Ну да ладно. Давайте последнего. Так получается. Потом, если мы сделаем вот так, потом вот так. Так, ты у нас не получится. Не получится. Сейчас он исчезнет. Я не знаю. Ни одного не спасли. Ладно, ну вот. И все. Ой, простите, не туда нажала.
Вот и все. Если вы хотите увидеть продолжение, то ставьте лайк. Если мы наберем 10 просмотров и 1 лайк, то мы продолжим. Всем пока!